Добрый день, дорогие близнецы! Добро пожаловать на мой канал. И в этом видео я расскажу ваш гороскоп на этот апрель 2024 года. Итак, вы мне скажете сразу, что весь месяц у нас ретроградный Меркурий, что все, можно ничего не делать, расслабляемся и машем. Ребят, на самом-то деле нет. Да, у нас условно с 3 по 24 апреля ретроградный Меркурий, плюс с каждого периода еще добавляем, с каждого конца периода добавляем по несколько денечков. И у нас, да, весь месяц ретроградный Меркурий, ваш единственный управитель, который будет, к сожалению, еще и в Овне весь месяц разбираться придется с делами. Да, вы скажете, что ну почему опять сложности, почему опять трудности? На самом-то деле трудности они есть и будут. И для вас этот месяц, и я не скажу, что он будет легким и простым. Конечно же, те близнецы, кто родились в самом начале периода близнецовского времени, то есть это буквально последний переход с Тельца на Близнецов, да, то есть там 18, 19, 20, 21, вот первые 5 денечков тельцовского периода, кто родился, вы, конечно же, будете чувствовать силу, мощь, как будто, да, есть трудности, но все-таки будет такое желание действовать, желание властвовать, желание добиваться, достигать, идти вперед. Связано это с тем, что как раз-таки в ваших транзитных картах сейчас Плутон, который поменял знак в январе месяце на знак Водолея, как раз-таки делает большую, жирную, прекрасную, я бы так сказала, трин, да, то есть это аспект, который дает вам энергии для достижения вершин, для достижения цели, для того, чтобы все у вас получаться. То есть получается, Плутон для вас находится как раз-таки в том положении, когда он не вредитель, а он вам помогает, он вам дает силу, и вы этим пользуетесь. Если вам хочется что-то сделать большее, чем обычно, конечно же, делайте. И я вам так скажу, что этот аспект будет с периодами времени, сейчас и до вашего дня рождения в том числе. Будете вы чувствовать еще эту силу и эту мощь, но в апреле ее будет как раз-таки больше всего. Потому что в начале мая Плутон начнет останавливаться и разворачиваться, и да, будет уже на спад идти вся эта энергия, но в апреле как раз-таки для вас, ребята, такая мощь и сила. Те же, кто родился в середине близнецовского времени, это ориентировочно с 1 по 5 июня, да, ребята, у вас сложности, у вас там ерзает как раз-таки квадратура из Сатурна, он из знака Рыб делает квадратуру ваш знак, и он заставляет вас трудиться, он заставит вас преодолевать сложности, он заставит вас бороться с трудностями, в чем-то себе отказывать, где-то экономить, экономить время, да, где-то экономить деньги, потому что Сатурн отвечает за это, где-то брать другие вершины, пахать больше срока, больше времени положенного и так далее. Если же вы родились в конце близнецовского периода, то есть последние 5 денечков, то, ребята, да, тогда у вас на самом-то деле на этот апрель будет такое сложноватое время эмоционально, потому что Нептун из знака Рыб делает как раз-таки квадратуру, и это может быть и проблемы с отцом, либо проблемы с мужем, могут быть моменты измен, неясностей, захочется куда-то уйти, захочется поругаться, захочется все в жизни поменять, либо же просто уйти в депрессию, да, поменять свой мир, например, свою семью на другую семью, но, ребята, понимаете, что все это временно, все это пройдет, и не натворите дел, да, необходимо будет выстоять. Это такой период, который продлится еще и не просто апрель, но и май, и июнь, пока Нептун не начнет разворачиваться, и потом, конечно же, делать ту же самую опять работу над ошибками. Поэтому все то, что с вами будет происходить в этом апреле, и если вы что-то не сделаете, а сделать нужно будет, да, говорю про Сатурн в том числе, те, кто родился в середине периода близнецовского и кто родился в конце близнецовского периода, да, ребят, сделать необходимо будет что?
у вас просто со знаком напряженных аспектов, да, поэтому здесь необходимо будет прям реально напрячься, потому что история заключается в том, что когда эти планеты начнут в начале лета идти в ретроградном движении, Нептун разворачивается в начале июля, Сатурн разворачивается в конце июня, и они будут обратно идти и проделать все то, что сейчас в апреле не сделали, да, в апреле и в мае. Так вот, что необходимо сделать в апреле? Вообще, апрель у нас вот такой большой мощный месяц, и в нем на небе очень много астрологических событий. Здесь и коридор затмений заканчивается, солнечное затмение, слава богу, и скажу, что солнечное затмение обнулит вот этот коридор затмений, начнется у нас такой псевдо-новый цикл нового месяца. Вообще это солнечное затмение, я хочу сказать так, что оно, слава богу, что оно наступает и наступило, и здесь такой момент, конечно же, мы немножко обнулимся, немножко выдохнем и пойдем дальше, да. Что касается вообще апрельского месяца, то в работе необходимо будет, конечно же, преодолевать сложности, трудности, придется договариваться в тот момент, когда захочется поругаться, потому что Меркурий, ваш управитель, будет находиться в Овне, так еще и в ретроградном движении, и захочется вместо обычных нормальных действий поругаться, потому что, немножко терпения будет не хватать, да. Ребята, не пылите, знайте, что этот момент пройдет, и этот месяц создан для того, чтобы закалить вас, наверное, силу духа, силу характера, стойкость такую, да, потому что близнецовский знак, но он такой, не очень любит такие трудности. Близнецам проще взять, пойти, договориться, вот я бы так сказала, выстроить очередь из людей, что-то где-то продать, с кем-то договориться, кого-то найти, то есть вот все, что связано с контактами, да, все, что связано с общением, с информацией. Близнецам это дается очень хорошо, да, но вот все, что связано с переживанием внутренних эмоций, все, что связано с таким монотонным и долгим трудом, с пахотой, это вообще не близнецовская энергия, и здесь, ребята, да, здесь будут сложности, здесь необходимо запастись терпением, да, я знаю, вы ненавидите это слово, но вот такой вот он апрель. И максимальная его сложность, конечно же, это даже не коридор затмений, да, и солнечное затмение, а это, я бы так сказала, что в солнечное затмение удастся немножко расслабиться, да. И даже сам тот момент ретроградного Меркурия, когда он начинается, это начинается тот момент, когда необходимо решать, вместо споров урегулировать эти споры, да, то есть наводить как раз-таки контакты. И вот этот ретроградный Меркурий, он как раз-таки разгонится к середине апреля. И в середине апреля наступит как раз-таки то самое жаркое время, с 15 апреля и по конец месяца. Будет сложный период, когда как раз-таки ретроградный Меркурий будет соединяться с Венерой и с северным кармическим узлом. И если вы понимаете, о чем я говорю, я это уже много раз говорила, то здесь, конечно же, необходимо, то есть, понимаете, да, в 2 недели срок, когда необходимо поступать по справедливости, по совести, быть в работе таким честным партнером, соблюдать договоренности, быть финансово честным, потому что Венера в соединении с ретроградным Меркурием, я не скажу, что в этот момент ничего нельзя покупать из такого глобального, я бы, конечно же, повременила. Но у всех все индивидуально в натальной карте, понимаете? Поэтому здесь, конечно же, уместно мне сказать, что оставляете свои данные, дату, время, место рождения и вопрос, да, если вы там собрались какие-то покупки совершать, стоит ли вам это делать или не стоит вам это делать, да? Конечно же, покупать что-то большое, глобальное и мощное в этом апреле, но это только по указаниям личным в натальной карте, а так я не скажу, что нужно это делать, повремените. Повремените это на май. Но если, конечно же, вы, например, решили совершать большую сделку, покупка, например, своего дома, это только по указаниям, да, и здесь только индивидуально нужно смотреть вот этот такой сложный момент, потому что на самом-то деле вы же покупаете его не один, или не одна, вы же покупаете его с кем-то, да, поэтому здесь вот такая история. С покупками аккуратнее, естественно, обычные мелкие бытовые траты покупаете, и это нормально, это апрель, но не пылите деньгами.
не пылите деньгами, потому что Меркурий, он в Овне, и он захочет вот так вот все в соединении с Венерой, которая тоже в Овне, захочется все растратить и распылить. Поэтому здесь я бы вам сказала, себя сдерживайте. Лучше вот это желание распылить сделайте на свои действия, направьте на свои действия, на работу, для того, чтобы решить все те конфликты, которые накопились, и желательно не ругаться, желательно сохранять спокойствие, самообладание, но при этом необходимо быть активным, не сидеть, не ждать, когда само рассосется. Ну как, если у вас вы родились в середине близнецовского периода, то Сатурн не даст сидеть, Сатурн будет прессовать какими-то там сложностями, вопросиками с долгами, вопросиками надо потрудиться, с вопросиками там верни деньги, заплати больше. То есть это все финансовые такие траты, да, то есть где необходимо потрудиться в том числе. Если же вы родились в конце близнецовского периода, то здесь, конечно же, Нептун будет постоянно выводить на эмоции, будет постоянно ощущение, что все хотят мне насолить. Здесь соблюдайте вот это самообладание. Не злитесь, ребят, я знаю, это сложно, да, эмоции будут выходить из вас, но кто сказал, что эмоции это плохо? К сожалению, такое бывает, и это нормально, переживете. Те же счастливчики-близнецы, кто родились в начале своего периода, у вас, конечно, есть сила к достижениям, к деньгозарабатыванию, пробиванию всех тех стен, которых до этого не получилось. И эта энергия будет еще сохраняться осенью, точно так же будет для вас сложный период, и опять Плутон обратно войдет, встанет в это положение, и будет у вас точно так же к концу года вот такая мощь, сила, действия. Поэтому этими периодами не пренебрегайте, действуйте, зарабатывайте. Что касается поездок и путешествий, то здесь, конечно, будьте аккуратны, потому что в любой поездке в ретроградный Меркурий нужно проверять документы, чтобы там не было никаких опечаток и ошибок, потому что ретро-мерк это всегда за какие-то нелепые ошибки, за которые приходится потом платить деньгами. Да, ребят, поэтому здесь, конечно же, все проверяйте. Назначая встречу, перезвоните. Неважно, как вы будете смотреться со стороны, просто уточните лишний раз. И если же планы будут срываться, а они будут срываться, просто понимаете, что так бывает. Запаситесь терпением. Я знаю, что вы этого ненавидите, но, ребята, так бывает. Что касается любовной сферы и отношений, то, конечно же, здесь захочется при первых трудностях быстро поменять партнера. Потому что и Венера находится в Овне, и Меркурий находится в Овне, и будет делаться это все хорошо и быстро. Плюс еще Марс, который у нас отвечает за моменты любовные, в том числе где-то косвенно, да, у нас здесь, конечно же, он находится в Рыбах, когда захочется просто уйти от такой ответственности и где-то на стороне погулять. Ребята, плохое фатальное для этого время, будете замечены, вас увидят, не получится. Поэтому я бы так сказала, что фишка этого апреля вообще это справедливость. Это честность и справедливость. Не просто так Меркурий 2 недели будет торчать просто на кармических узлах. И это как раз-таки на оси весы Овен. И здесь какие мои действия? Справедливые они, честные они за то будущее, которое я хочу, или это такие мимолетные действия? Поэтому здесь такой момент философский, который у вас наступит не в сам коридор затмений, а после коридора затмений. Здесь, конечно же, для вас этот месяц, он будет такой, как лакмусовая бумажка. Все будет зависеть от того, как вы проживете этот месяц, как вы отыграете все те моменты, с которыми не хочется бороться и возиться. И здесь, конечно же, понимаете, что те близнецы, которые родились в конце своего близнецовского периода, все те страхи, эмоции, переживания, конечно же, здесь еще и квадратура с Лилит. Понимайте это, что все, что вы будете делать, оно будет основано на ваших страхах. Поэтому выковыривайте все это из себя, все свои переживания, все, чего вы боитесь, и посмотрите на свои страхи с другой стороны. Что касается
финансовой истории в этом апреле, то я бы все-таки всем посоветовала больше накапливать средства и не пылить, потому что захочется распылить деньги, захочется все потратить. Но тратьте, пожалуйста, с умом, потому что все-таки мы идем в тот месяц, в следующий, когда все захотят получить всю ту прибыль, в которую вкладывали, свои действия, свои силы, свои возможности, да, и свое время. И поэтому, да, цените все то, что вы вложили, и постарайтесь не тратить, не пылить в апреле, потому что соблазн будет велик, а вы просто мастера быстренько денежки куда-то пристроить, быстренько с ними что-то сделать. Но, пожалуйста, задумайтесь о долгосрочной перспективе, этим как раз-таки и будут способствовать аспекты, которые в этот момент работают. Да, в этом месяце на небе у нас Юпитер в соединении с Ураном. Это аспект, конечно же, классных, потрясающих возможностей. И здесь, ребята, понимайте, что необходимо как раз-таки совершать те большие, мощные и планомерные действия, если вы хотите, чтобы они окупились. Поэтому в апреле я все-таки вам настоятельно говорю потрудиться больше, чем обычно. Да, где-то не хочется залениться, хочется подождать, чтобы вот оно само пришло. Но, ребята, и так на небе аспекты, которые все-таки будут способствовать к финансовой стабильности, к получению прибыли и всех тех плюшек, которые вы хотите. По крайней мере, куда вы вложите все свои силы, время, терпение, тогда то оно и окупится. Поэтому вот такая история. Если же вы хотите заняться обучением, образованием, или же у вас какой-то экзамен подучиться, то под ретроградный Меркурий прекрасно будут залетать знания, особенно если вы давно не можете их себе в голову засунуть, да, то есть если у вас не получается что-то выучить, весь месяц под ретромерк прекрасное время для учебы, прекрасное время для сдачи и досрочной сессии, в принципе, для сдачи экзаменов, поэтому здесь прекрасно ретромерк вам даже в этом и поможет. Ребята, вот такой будет активный, я бы так сказала, и информационный для вас месяц. Соблюдайте спокойствие, будьте адекватны, меньше впадайте в конфронтации, не спорьте и вложите все свои силы в работу для того, чтобы получить вот тот самый выхлоп и те самые плюшки, которые вы давно хотите, потому что я знаю, что вы точно достойны, и вы достойны того, чтобы все ваши интеллектуальные заслуги, они окупились. Ребят, спасибо, что были здесь, спасибо, что досмотрели это видео до конца. Оставляйте вопросы, если они у вас остались. И, конечно же, с пометкой дата, время, место рождения и сам вопрос, потому что вас становится все больше и больше, и там, где каких-то данных нет, я автоматически перехожу к другим комментариям, чтобы быстренько ответить и пойти дальше. Вот. Ну а самых отважных, конечно, жду на консультации. Ребят, по классике в конце актуальные ролики. Посмотрите, примите верное решение. Я желаю вам продуктивного апреля. Я желаю, чтобы он у вас не был напряженным, а был именно как раз-таки с пометкой плюс, когда вы потрудились и получили все то, что вы хотите. Не бойтесь трудностей, не волнуйтесь, если они случаются. Трудности случаются со всеми. Это не говорит о том, что вы плохой человек. Это говорит о том, что вам просто необходимо подрасти. И поэтому трудности, они для того, чтобы поднять вас на новый уровень. И нам всем есть куда стремиться и расти. Ребят, спасибо, что были здесь. И увидимся с вами в следующем видео. Пока-пока.